Добрый день! Эта презентация была предоставлена главой Европейского офиса Эндрю Эванов. Сегодня мы поговорим о том, как можно спонсировать в странах Евросоюза, находясь дома за своим компьютером в Беларуси, России, Украине или любой другой страны, где действует компания NSP. Для начала ответьте на эти три вопроса. Вы знаете людей, которые живут в странах Евросоюза? У вас есть знакомые в стране, где компания в настоящее время уже строит бизнес? Могут ли ваши знакомые получить пользу от продуктов и бизнес-возможностей NSP? В настоящее время компания NSP предоставляет всем нам возможность начать свой бизнес на новом рынке для компании – рынке Евросоюза. Мы работаем с рынком 24 стран Евросоюза. Население этого рынка составляет более 550 миллионов человек. И у всех вас есть уникальная возможность начать свой бизнес вместе с компанией NSP на этом огромном рынке, который только что открывается. Многие думают, что спонсировать в странах Евросоюза очень сложно. На самом деле это делать очень просто. В этом убедились многие партнеры, которые побывали на международной лидерской конференции в Греции с 22 по 29 мая. Сейчас мы обсудим основные моменты, как спонсировать в Евросоюзе и как использовать инструменты NSP, созданные специально для рекрутирования в Евросоюзе из любых других стран, где действует компания NSP. Итак, это европейский сайт, и он является основным ресурсом для подписания новых партнеров в Евросоюзе. Если некоторые страны не указаны в списке этого сайта, значит компания не работает в данный момент на этом рынке. Наш потенциальный партнер в Евросоюзе заходит на сайт. Он видит главную страничку. В этом разделе есть все, чтобы начать спонсировать в Евросоюзе. Он кликает на ссылку «Начать свой бизнес сейчас» и попадает на вот эту страничку. Здесь ему необходимо кликнуть на ссылку «Стать независимым дистрибьютором». И он попадает на страничку, которую должен заполнить. Вся информация, которая заполняется, находится под надежной защитой. Такую же защиту предоставляют банки, когда их клиенты осуществляют платежи через интернет. Окошки, где стоят звездочки, вашему партнеру необходимо заполнить. Фамилия, имя, домашний адрес, город, в котором проживает. Если вы подписываете человека из Британии, то он должен указать графство, если за пределами Британии, ту страну, в которой он проживает. Предпочитаемый язык общения. Если адрес, на который ваш партнер хотел бы, чтобы пришел заказ, отличается от указанного, который вы заполнили, он должен кликнуть на эту ссылку и заполнить адрес, куда будет доставлена продукция. А далее он кликает на ссылку «Продолжить» и попадает на следующую страничку. Здесь также обязательно нужно заполнить окошки, после которых стоят звездочки. Номер телефона. Я рекомендую обязательно заполнить окошко с данными мобильного телефона. В этом случае на номер мобильного телефона будут приходить от компании смс-ки с информацией о различных промоушенах, акциях, мероприятиях, которые проходят на рынке Евросоюза. Далее заполняется адрес электронной почты и еще раз повторяется адрес электронной почты. В этой части странички ваш партнер может заполнить данные своего банковского счета, на который будут поступать комиссионные вознаграждения, и далее ваш партнер кликает на ссылку «Продолжить» и переходит на следующую страничку. На этой страничке он выбирает вариант подписания соглашения. Первый вариант – без информационного пакета. В этом случае соглашение будет активировано только при покупке продукции. Второй вариант
Business Kit. В этом случае ваш партнер получит информационный пакет и комплект продукции для ежедневного использования на 80 баллов. Стоить это будет 50 английских фунтов. Сегодня это около 65 евро. Третий вариант – Business Kit без продукции. Это стоит 15 английских фунтов. Я рекомендую, чтобы новый партнер приобретал второй вариант – Business Kit с продукцией. Что входит в этот вариант, можно посмотреть, кликнув на эту ссылку. После того, как ваш партнер выбрал вариант подписания соглашения, он кликает на ссылку «Продолжить» и попадает на следующую страничку. На этой страничке он выбирает вариант оплаты и производит оплату за выбранный вариант соглашения. Ниже он заполняет данные своего спонсора, то есть ваши данные, фамилия, имя, ваш ID, рынок, на котором вы работаете, вашу электронную почту, как он попал на этот сайт, например, по вашей рекомендации. Далее он знакомится, пройдя по ссылкам с правилами, маркетинг-планом, условиями и ставит в окошках галочку, что он ознакомился и согласен с этими правилами. Далее он читает следующие условия и опять ставит галочку в окошке, подтверждая, что ознакомлен и согласен с условиями. Далее он кликает на ссылку с подтверждением о заполнении соглашения и попадает на страничку с информацией о том, что компания приняла к рассмотрению заявку вашего нового дистрибьютора и предлагается ему создать свой веб-сайт. Он кликает на ссылку «Создать веб-сайт» и переходит на следующую страничку. Здесь ему предлагается создать имя сайта. Он пишет это имя и проверяет на уникальность. Получив подтверждение уникальности, ваш партнер кликает на ссылку «Продолжить» и попадает на следующую страничку. На этой страничке ему предлагаются три варианта сайта. Бесплатный, который имеет 6 различных опций. Он не имеет технической поддержки. Облегченный, он имеет 14 различных опций с ежемесячной оплатой 4,95 английских фунтов. И сайт с полной поддержкой с ежемесячной оплатой 9,95 английских фунтов. Если ваш партнер еще не имеет опыта спонсирования через интернет, то может на первом этапе выбрать бесплатный вариант сайта, чтобы ознакомиться с его возможностями. В дальнейшем, при желании, он сможет перейти на облегченный или полный вариант сайта. Теперь ваш партнер кликает на ссылку «Продолжить» и попадает на следующую страничку. Здесь подтверждается выбранное имя сайта, предлагается ознакомиться с условиями использования сайта. Ваш партнер читает условия и ставит галочки в окошках с подтверждением, что прочитал и согласен с условиями. После этого он кликает на ссылку «Создать веб-сайт». В течение 24 часов он получит подтверждение о том, что можно пользоваться своим веб-сайтом. Таким образом, ваш партнер подписывает соглашение, делает заказ и получает бесплатный веб-сайт для ведения бизнеса в странах Евросоюза. А сейчас мы поговорим о том, как создать свой веб-сайт, если вы имеете уже ID. И неважно, на каком рынке вы строите бизнес – Белоруссия, Украина, Россия или другая страна СНГ. Вы просто кликаете на ссылку «Создать бесплатный веб-магазин сейчас» и регистрируйте веб-сайт, как я рассказал несколько минут назад. На этом слайде вы видите стоимость доставки продукции в страны Евросоюза. Неважно, сколько вы заказываете, одну баночку или 10 килограмм, нужно будет заплатить за доставку. Например, стоимость доставки в Германию составляет 10 евро, в Грецию 17,5 евро. На сайте эта информация есть. В настоящее время сайт поддерживает полностью два языка – английский и испанский. В ближайшие 3 месяца должна завершиться работа по поддержке третьего языка – русского.
Важное замечание. Не пересылайте продукты с территории одного рынка на другой. Это тормозит развитие вашего бизнеса. Вы один раз перешлете продукт со своего рынка на другой, продукт понравится вашему дистрибьютору. Он начнет рассказывать о продукте своим знакомым. Они тоже захотят попробовать продукт. В результате они будут сфокусированы на том продукте, которого нет на их рынке. Вы не сможете их обеспечить, потому что сети будут расти. И ваши партнеры, вместо того, чтобы работать с продуктами, которые есть на вашем рынке, будут жаловаться, что на их рынке нет того продукта, который вы однажды послали своему дистрибьютору. Работайте с теми продуктами, которые есть на вашем рынке. Сейчас немного поговорим о том, как можно получить деньги за созданную сеть в Евросоюзе. Например, Ольга живет на Украине, и она привлекла в бизнес Фила, который живет в Германии. Ольга будет получать вознаграждение за работу сети, которую создаст Фил согласно маркетинг-плану СНГ. То есть Фил работает по маркетинг-плану Евросоюза, а Ольга получает вознаграждение согласно маркетинг-плану СНГ. NSP рассчитывает объемы, которые делает Фил в Германии и других странах Евросоюза, далее конвертирует эти объемы на основании маркетинг-плана СНГ. В Евросоюзе расчеты идут через евро, и Ольга получает вознаграждение. Но получает с задержкой на 1 месяц. Например, за товарооборот Фила в Евросоюзе, который был сделан в мае, Ольга получит вознаграждение не в июне, а в июле. Это связано с тем, что разные маркетинг-планы и требуется некоторое время, чтобы сделать расчеты. Еще один важный инструмент для обучения – это сайт nspacademia.com. Это главная страничка сайта. Чтобы зайти на сайт, нужно кликнуть на эту ссылку. От вас потребуется пароль. Вводите пароль natsan1972 и в результате попадаете на следующую страничку. Здесь есть множество различных полезных материалов, записаны вебинары, видео по продукции, по бизнесу, множество презентаций, различная информация о мероприятиях для дистрибьюторов из Евросоюза, свой виртуальный офис. Например, мы кликнем на ссылку «Виртуальный офис» и попадаем на страничку, которая помогает дистрибьютору, который строит бизнес в Евросоюзе, просматривать свою сеть, делать заказ продукции, смотреть товарооборот своей структуры в режиме онлайн и получать различную полезную информацию для построения бизнеса в Евросоюзе. Вся информация здесь пока только на английском языке. Для тех партнеров, кто не знает английский язык, есть такая программа. Вы можете ее использовать для того, чтобы общаться с европейским офисом через Skype. Вы кликаете на рисунок с клавиатурой, выбираете свой язык, пишите письмо на своем языке, а программа уже переводит на английский. Важно, чтобы вы писали короткими предложениями. Кому? В европейском офисе вам будет помогать Виктор Гутьеррес. Это его Skype. Рынок Евросоюза с населением более 550 миллионов человек ждет вас. Инструменты для спонсирования уже созданы. Используйте их. Успехов в международном спонсировании и до встречи в Германии в октябре месяце.